Всем привет на канале Турбогон ТВ. Улучшить обогревательные свойства камина можно, если установить в его топку змеевик для водяного отопления и сочетать в процессе эксплуатации красоту внешнего вида настоящего камина и обогревательные качества водяного отопления. То есть в данном случае речь идет о том, что настоящий камин будет работать как и обычный теплогенератор тепла, как, например, металлический котел на дровах, который, кстати, пользуется большим спросом у населения. Идея установки в топку камина змеевика из стальных труб для водяного отопления дома возникла не сейчас, а довольно давно и больше всего пользуется успехом у владельцев дачных домов, которые уже построили в своих домах дровяные камины и хотят улучшить их обогревательные свойства. Дровяной камин по красоте внешнего вида совсем не уступает дровяным металлическим котлам для водяного отопления известных производителей, и поэтому он может быть вполне конкурентоспособным как в плане его обогревательных свойств, так и в плане красоты внешнего вида. Дровяной камин, оборудованный змеевиком для водяного отопления, как нельзя лучше подходит для обогрева и украшения как маленьких дачных домов, так и довольно вместительных загородных домов, расположенных в удаленных районах, где невозможно пока что подключить их к трубопроводу с природным газом. Что такое змеевик и что он из себя представляет, мы с вами поговорим более детально во второй части этого видео. Очень часто отопление дачных домов и других жилых помещений осуществляется использованием каминов, в которых монтируют самодельные генераторы тепла из листового металла или из стальных труб, более известные в народе как змеевик или водяные контуры. В данном случае рассмотрим конструкцию водяного контура, который собран из стальных труб диаметром 2 см и который объединяется в трубчатый коллектор диаметром в 5 см. Общая площадь поверхности нагрева такого устройства может составлять до 1,5 квадратных метров. Таким образом, во время растопки камина вода в водяном контуре нагревается до максимальной температуры и, циркулируя в нем, направляется по трубопроводу к радиаторам системы водяного отопления дома. Расчетная теплоотдача такого контура может составлять до 9000 Вт или 7000 килокалорий в час. Размеры именно этого водяного контура составляют в длину 60 см, в высоту 40 см, а по ширине 35 см. Весит такой змеевик не более 25 кг, но вес зависит, как вы все понимаете, от толщины стенок металла, ну и от диаметра труб. Теплопроизводительность любого водяного контура должна восполнять потери тепла в помещении дома в наиболее холодный зимний период. Поэтому размеры водяного контура выбирают в соответствии с суммарными теплопотерями в помещении дома. Но во всех случаях размеры водяного контура не должны быть огромными, так как чем меньше воды в нем, тем быстрее вода нагревается и, следовательно, быстрее циркулирует в трубопроводе. Быстрая циркуляция воды в системе отопления приводит к наиболее быстрому прогреву помещения, так как вода не успевает полностью остыть и через обратку попадает в змеевик, не сильно охлажденный. Размер этого водяного контура позволяет обогревать двухэтажный дом площадью до 250 квадратных метров. Если у вас дом размером поменьше, ну скажем площадью до 100 квадратных метров, то смело можете использовать точно такой же водяной контур с такими же размерами по ширине и высоте, но длину можно сократить до 40 см, например. Это приведет к уменьшению объема воды в трубопроводной системе, а следовательно и к экономии печного топлива во время растопки печи. И последнее. Почему именно камины или печи такого типа более всего подходят для установки в них водяного контура? Спросите вы, и я вам отвечу следующим образом. Камины, оборудованные змеевиками такого типа, имеют большой процент КПД при сжигании топлива в топливнике, а также в них присутствует более простая система движения газов, что обеспечивает использование тепловой энергии от сжигания топлива наиболее полно. Для установки змеевика в топку уже построенного камина не требуется больших затрат или объемных ремонтных работ.
Змеевик можно достаточно быстро установить или обратно извлечь его из топки для ремонта, например. И все это возможно сделать самому без привлечения других специалистов. Водяное отопление, как вы все знаете, имеет несомненно больше преимуществ как перед обыкновенным каминным отоплением, так и перед обычным печным. На этом все. Всем спасибо за внимание. Жду, как всегда, ваших комментов под этим видео. Хочу напомнить вам, что более подробную информацию вы найдете на страницах сайта стройвагон.ру. Тем, кто смотрит наш канал впервые, просим оформить подписку на новые обновления нашего канала. Думаю, что очень скоро встретимся опять в новом выпуске. Ставим лайки, комментируем это видео, распространяем это видео и оформляем подписку.